Этот башенный вентилятор OULEMEI экономит место и работает тихо. 3 скорости обдува, 2 режима и специальный ночной режим. Пульт дистанционного управления в комплекте. Все функции регулируются одной кнопкой. Пульт и кабель питания можно хранить внутри корпуса. Автоматический поворот на 70 градусов обеспечивает прохладу по всей комнате. LED-дисплей показывает температуру и время таймера. В спящем режиме экран автоматически гаснет. Таймер до 15 часов. Настройте перед сном, вентилятор выключится автоматически. Компания Guangdong OULEMEI предоставляет профессиональное сервисное обслуживание.